Всем привет! С вами Варган74, меня зовут Максим Тамонов, и это значит, что время пришло поговорить о варганах. И прежде чем мы перейдем к очередной посылке с варганами, хочу сделать небольшое объявление о работе моего канала. Все вы знаете, что в последнее время многие российские пользователи столкнулись с проблемой замедления YouTube. Кто-то в большей степени, кто-то в меньшей. Комментировать как-то эту ситуацию я не хочу. Я не политик, я музыкант. Мне, конечно, эта ситуация весьма печально отзывается, поскольку на моем канале тоже достаточно много подписчиков, и со всеми вами я хочу поддерживать связь. Поэтому предлагаю вам альтернативу. Подписаться на мою группу ВКонтакте. Это Варган74, на Дзен Варган74 и телеграм-канал Варган, _, 74. Все ссылки оставлю в описании. Сейчас канал продолжает работать в штатном режиме, обзоры будут выходить, как выходили. Если же возникнут прям глобальные какие-то сложности с YouTube и я потеряю доступ к своему каналу, то милости прошу в группу ВКонтакте, где уже дублируются все обзоры и все видеоролики в ВК-видео. Постепенно, по мере силы, по мере необходимости, я постараюсь перенести весь контент своего канала в ВК. Возможно, перенесу все ролики, возможно, какую-то часть роликов я пересниму. В общем, не прощаемся, продолжаем общение, продолжаем оставаться на связи. Итак, меня можно найти ВКонтакте, Варган74, повторяю, Яндекс.Дзен и телеграм-канал. Именно вот в такой последовательности я буду уделять внимание своей деятельности на этих площадках. То есть, если YouTube все, то ВК будет в приоритете. Что ж... От мировых новостей перейдем к новостям варганным и вот к этой посылочке. Это посылка из города Абакана от мастерской Хайджи. Прежде я уже распаковывал две посылки с двумя варганами. Их также можно найти на моем канале. Подсказки также оставлю. И сегодня распакуем и посмотрим, что же там внутри. Итак, наливайте чаек. Усаживайтесь поудобнее, а я пока поработаю ножичком. Значит так, вскрыли мы посылку, и у меня на столе лежат вот 6 вот таких свертков, внутри которых лежат варганы. Сейчас распакую свертки, посмотрю, что там. Раз. Два. Три. 4. 6. 7.
7. Обсчитался. 7 штук. 7 варганов. 2 варгана вот таких. Раз и 2. Саха. С гладким корпусом. И 4 варгана Хайджи 2.0, у которых на корпусе есть такая, знаете, текстура, похожая на ковку или на древесную кору. Она очень красивая, такая мелкая текстура и очень тактильно приятная. Незамедлительно перейду к тестированию звука. Я начну вот с этих 5 малышей, текстурных, которые Хайджи. Буду замерять звук, по очереди все тестировать, а в конце скажу свое скромное мнение. Не переключайтесь. Более подробно я рассматривал вот этот варган в отдельном видео с распаковкой. Обязательно посмотрите. Здесь будет так мое общее мнение обо всех инструментах. Мне интересно вообще, почему я вот достал тюнер. Мне интересно, знаете, настройка в ноту этих инструментов, поскольку это масс-маркет варганы, скорее всего, мастер не заморачивается с настройкой. Мне интересно вообще, каков процент погрешности, сколько из них попадут в какую-то конкретную ноту, а сколько будут варганов не в ноту и насколько это будет сильная погрешность. Так, берем тюнер, делаем пяу. Если брать 440 Гц, стандартную настройку, то здесь мы попадаем в нота до, плюс 20 центов. 20 центов это очень мало. Эта проблема решается небольшим утяжелением язычка за счет олова, за счет воска, например. Об этом достаточно много информации в интернете. Очень-очень хорошо. Бывает, берешь варган, и он, так знаете, между до и до диез ровно посередине, и ты не знаешь, куда его, туда или сюда. Так, давайте посмотрим, что может этот красавец Хайджи 2.0. Импровизации сегодня будут коротенькие. Пока все здорово. Незамедлительно беру следующий. Ну, вот здесь произошло то, что я говорил. Варган ровно между до и до диез. В принципе, это на самом деле неплохо, если играть сольно. Вот если вы планируете играть сольно и не собираетесь играть в ансамбле, то в качестве первого инструмента довольно неплохо.
Звук-то у него хороший, надо сказать. Вот. Сейчас посмотрю, что он может по динамике, по мелодике. В общем, не переключайтесь. Чуть. Класс. При всем том, что варган не строит, он, тем не менее, классно отзывается на дыхание и на работу диафрагмой. И вот всякие штуки в якутском стиле. Короче, если вы любитель якутской игры и вам пофиг на ноту, вот отличный вариант. Перехожу к следующему. Вот если взять тюнер и переключиться на 432 Гц, то здесь будет такая нота до. Надо сказать, что у мастерской Hi-G вот эти язычки, загибы язычков, они не перекалены, они остаются достаточно мягкими. И у своих варганов, там варганы Пежова, некоторые якутские хамусы, если у них такой же материал, и они немножко плывут по ноте, но они плывут в процессе эксплуатации там, на пару центов, я всегда могу себе позволить немножко поправить вот этот загиб пальцами. То есть, если мы делаем угол острее, угол загиба, мы чуть-чуть повышаем ноту. Если чуть-чуть разгибаем язычок, ближе там, к 90 градусов, мы ноту понижаем. Ну, это элементарная физика, да. Чем больше рычаг, тем ниже нота. Чем меньше рычаг, тем нота выше. Вы такое тоже можете попробовать, даже вот с этими варганами, но делать это все очень аккуратно, на свой страх и риск. Итак, варган Hi-G, нота до условно 432 Гц. Поехали пробовать.
Класс. Следующий инструмент. Вот чуть-чуть подогнул и стало до диез 432 Гц. Я так понимаю, мастер, я уж не знаю, использует ли он тюнер или он как-то на слух настраивает, но у него они такие заниженные получаются. И что для хакасцев с таким хатистым звуком достаточно неплохо. А вот в звуке есть что-то хрипотца. Она, конечно же, связана, ну и в том числе с погрешностью настройки, с технологией. Но здесь эта хрипотца, она приятная такая. И она мне совершенно не режет слух. И мне нравится играть. При этом я эту хрипотцу могу контролировать, знаете ли. То есть, если я больше задействую дыхание и всякой такой губной артикуляции, у меня варган звучит более агрессивно. Если я играю на горле, варган звучит менее агрессивно. Если я совсем там задерживаю дыхание, то эта хрипотца, она практически никак не мешает процессу. Вот прям хороший варганчик на каждый день. Якутские три веселых гуся. Попытался сыграть. Надо сказать, что к обертонам варган отзывчив при условии, что вы уже знаете, как работает эта система, если вы уже умеете их извлекать. Переходим к следующему инструменту. Следующий на очереди... Ну вот он так между до, ближе к до диез, если смотреть 432, опять же. Низит на 20 центов. Ну такая якутская погрешность. Повторяю, это варганы разряда масс-маркет. Здесь мастер их вообще не строит. Сейчас... Это сугубо мой личный эксперимент. Мне захотелось вот попробовать, посмотреть, как будут себя вести инструменты вот этой пропорции, ну, с точки зрения тюнера, да, с точки зрения музыки и математики. Все же знают, что нота — это колебания,
определенные частоты, это чистая математика. Ну и здесь вот, пожалуйста, тюнер говорит нам, что конкретно этот варган это примерно до диез большой октавы, если ноту ля брать 432 Гц. Вот. Посмотрим, что он может. Класс. Ну и вишенка на торте. Варганы Саха. Более подробный разбор этого варгана у меня случился во время распаковки. Ссылка также будет в описании. Сейчас тест звука, а в конце мое мнение об этих инструментах. Все-таки дам вам немножко полюбоваться. Обратите внимание, у него чисто такие, я бы сказал, якутские пропорции, да, круглое кольцо, но деки при этом прямые. И обратите внимание, какой красивый цвет у варганов. Вот когда я их фоткал, я столкнулся, знаете, с такой проблемой. В жизни воронение выглядит гораздо красивее, чем на фото. Воронение — это вообще химический такой процесс, способ защиты железа от коррозии. И я так понимаю, каждый раз воронение бывает немножко разное в зависимости от состава, которым это железо воронят. А вот конкретно эти инструменты получились невероятно красивые. У них такой благородный голубой отлив. И здесь еще масса всяких оттенков фиолетового, красного, зеленого. В общем, если вы любитель такой эстетики, я прям рекомендую взять вороненый варган себе. Тест на ноту. И опять якутская настройка, что-то между до и до диез. Но здесь, знаете, вот этой хрипотцы, ее гораздо меньше. Прошу прощения. Настройка инструмента.
И традиционный тремоло-тест в конце. Варган Саха, мастерская Хайджи. Мои рекомендации. Берем следующий. Заключительный на сегодня. Я знаю, что распак длится уже где-то минут 20. Спасибо, что вы с нами. Итак, погнали. Тюнер. И попадаем ровно в до 432 Гц. Прям такой цикл. У нас вначале был ровно в до, и сейчас ровно в до. Правда, заниженная настройка 432 Гц. Что ж, один из двух строит. Когда у меня будет больше инструментов в наличии, а я полагаю, что я буду работать с этим мастером довольно долго, инструменты мне нравятся, я, наверное, для себя выстрою более подробную статистику. Вот конкретно этот варганчик попал четко в ноту. Успевайте заказать. Заказать можно по ссылке в описании и связаться со мной доступным для вас способом. Telegram, WhatsApp, личная переписка ВКонтакте. Пробуем, что может этот красавец в ноту до. Варган Хайджи. Саха. Весьма хорош. И для якутской, и для якутской, и для европейской техники варган вполне пригоден. Что ж, это были мои импровизации, тесты на тремоло, на двусторонний бой, на якутский стиль, на все, что хотите, на варганах мастерской Хайджи 2.0 и варган Саха. И мое скромное мнение. Я знаю, что здесь большинство из вас уже выключают обзоры, бегут заказывать скорее, потому что все уже все поняли, все определились. Но я скажу пару слов. Более подробный обзор, разбор варгана вы можете посмотреть у меня на канале. Есть отдельное видео про Саха, отдельное видео про распаковку Хайджи. Здесь скорее вставлю свои 5 копеек по поводу вообще рынка масс-маркет варганов. И хочу сказать, что у уральских инструментов мастерской Глазырина появился вполне достойный конкурент, потому что сравнивать варганы можно и нужно вот в пределах той ценовой категории, в которой они, собственно, стоят. Это варганы бюджетные, это варганы масс-маркет.
И для своей ценовой категории, для своего уровня они довольно хороши. Варганы HiG 2.0 отличаются, таким, я бы сказал, тактильным, да, корпусом с красивой такой текстуркой. Не то ковки, не то дерева, не то камня. Сами придумаете, что это такое. В руках это лежит все очень удобно, классно. Прикасаться прямо одно удовольствие. Играть тоже одно удовольствие, поскольку язычки весьма мягкие, отзывчивые. Очень классно реагируют на дыхание. Как и у всех хакасцев, которые я обозревал, у этих инструментов есть такая фирменная хрипотца, фирменная бархатистость. Мелодисты ее не очень любят, говорят, мол, некрасиво. А лично мне вот в данном случае нравится. Она такая очень деликатная, я бы даже сказал управляемая. Если мы усиливаем дыхание, варган начинает звучать так агрессивно, рычаще. То есть наверх выходят вот эти шумовые такие приятные призвуки, и у варгана появляется такая агрессия в голосе или наоборот такая, знаете, атмосферность, там шум ветра в соснах, рычание зверя. Сами фантазируйте, придумайте, с чем это ассоциируется. И в таком, знаете, массовом сознании, даже у многих моих учеников на ранней стадии обучения закрадывается такой стереотип, что именно так должен звучать вот такой более атмосферный, более шаманистый, в кавычках, варган. И я здесь полностью согласен. Что касается играбельных качеств, здесь варган наделили таким язычком средней жесткости. Он не слишком жесткий, не слишком мягкий, прям такая золотая серединка. Прекрасно работает на европейском бое в одну сторону, потому что он такой более точный. На двустороннем бое могут быть небольшие погрешности. У меня они иногда возникают из-за усов, которые попадают в зазоры между язычком и деками. Зазоры, кстати, здесь мое почтение. Если у вас точный бой и нет усов, вам будет проще. Вот. Что касается якутского боя, здесь все несколько сложнее, потому что якутский бой предполагает менее точный удар, и здесь варган иногда дает слабину, иногда звенит. Все-таки не хватает масс-маркет варгана вот той жесткости корпуса, которая есть у кованых. Ну, здесь и цена соответствует. То есть это хороший бюджетный инструмент. Что касается варганов Саха, он здесь такой более лаконичный. Зато на гладком корпусе очень красиво играет солнечный или в данном случае электрический свет. Очень красиво так бликует воронение. По пропорциям это прям очень близко к Якутии. Вообще варган так очень старается походить на якутский хамус и формой, и даже немножко звуком. Но он все-таки остается таким хакасцем со своей фирменной, опять же, хакасской бархатистостью. К обертонам эти инструменты, вот конкретно Саха, мне показались чуть более отзывчивыми, особенно если варган строит чисто в ноту, можно прям сыграть гамму на обертонах, если вы умеете это делать. Что касается отзывчивости к дыханию и к артикуляции, здесь все прекрасно, примерно так же, как и у его собрата. Усиливаем дыхание, усиливаем вот губную артикуляцию, появляется такая хрипотца бархатистая. Прячем дыхание, играем на закрытых звуках, варган начинает петь. Собственно, так и должен вести себя, хороший варган на каждый день. Как учитель школы варгана и онлайн, и живых курсов, и живых уроков, я бы такие инструменты рекомендовал именно вот в качестве первого варгана для обучения, потому что мне, на мой вкус, он показался очень послушным, как и в плане боя, так и в плане различной артикуляции и интонирования мелодии. У меня к нему, как к масс-маркет инструменту, практически нет претензий. Тоже за свои деньги очень-очень хорошо. Хотя по цене уже варган так приближается к якутским хамусам.
Но если мы возьмем последние новости о ценах глазырина, например, то и уральцы сейчас стоят уже примерно как некоторые якутские хомусы. Что выбирать, воронение или нержавейку? Честно, я не знаю. Тот и другой вариант хорош. Хотите неубиваемый варган, который вы будете с собой везде носить, в походе, с вещами, которые вы не будете бояться поцарапать, берите нержавейку. 100 лет сносу нет. Если вы хотите, вам нравится эстетика, берите воронение. Прям очень красиво, эффектно выглядит корпус. Но при этом знаете, что воронение — это такое очень тонкое химическое покрытие, которое не любит царапин, песка и всего такого прочего. Будете плохо обращаться с вороненным варганом, он у вас скоро покроется ржавчиной. Будете хорошо обращаться, будете его беречь, хранить в сухом месте, он у вас будет тоже всю жизнь как новенький. Любите свои варганы, независимо от того, вороненые они, кованые или из нержавейки. Играйте на них хорошую музыку, заказывайте варганы HiG 2.0 и Саха по ссылке в описании. Берегите себя, играйте хорошую музыку. С вами был Варган 74, меня зовут Максим Тамонов. Всем варган, всем пока.